Спрогнозировать экономический ущерб от пандемии коронавируса в точности невозможно. Но нельзя не заметить удар вируса по всей мировой экономике. В Абхазии, как и во многих странах, последствия коронавируса первыми на себе ощутили представители среднего и малого бизнеса. В ходе встречи некоторые предприниматели отмечали, что не все введенные в стране ограничительные меры были целесообразны. Кроме того, между бизнесом и государством не был выстроен диалог, в связи с чем предприниматель один на один остался со своей проблемой. Единственное, чем может государство помочь сегодня, понятно, что кредитов дать, денег нет. Вот эти ввозной НДС, еще какие-то платежи на границе, скорее всего, надо либо отсрочить, либо вообще отменить на это время. Наше предложение такое: скорее всего, в данных условиях мы понимаем, что мы не соберем тех денег, которые должны были собрать. Да? То, что заложено в бюджет, мы точно не соберем. Может быть, вот это как бы наше обращение к руководству страны, может быть, в данных условиях как раз-таки есть смысл пересмотреть полностью налогообложение страны, то есть перейти на какую-то другую систему налогообложения. То есть, может быть, это будет какой-то там, не знаю, налог с оборота, может, это будет налог с продаж. В мире очень много есть примеров. Для ведения любого бизнеса нужны комфортные условия. Но, по словам предпринимателей, ввозной НДС в условиях Абхазии – тяжелая ноша для бизнеса, так как они вынуждены оплатить НДС на этапе ввоза товара на границе. Предприниматели пытаются решить этот вопрос на протяжении нескольких лет. 4 года мы ходим в парламент для того, чтобы исправить этот закон. Все понимают, что этот закон не годится. Я уже ни одного экономиста в Абхазии не знаю, который бы сказал, что да, это правильно. То есть все понимают, что это неправильно. Это большая ошибка, которую надо исправить. Да, слава богу, продовольственники освобождены от этого НДС. А есть другая группа товаров, которая не менее важна. Вот перед этим закрылся огромный магазин «Зетастрой», работала столько лет. Один из основных поставщиков цемента, стройматериалов. Там работало 57 человек. Вот представьте себе, мы закрылись. Во-первых, нет стройматериалов в республике поставки. Во-вторых, такое количество людей осталось без работы. На предприятии пивоваренного завода в Сухумске работают 120 человек, и все они получают достойную заработную плату. В планах у руководства завода реализовывать выпускаемую продукцию и на внешнем рынке. Но для этого нужны немалые оборотные средства, которых у предприятия нет. У нас сейчас идет реконструкция завода. Мы сегодня, сейчас я получила СМС, у нас грузится оборудование с Чехии. И они ждут поступления денег, а мы не можем эти деньги перечислить, понимаете? То есть мы выглядим перед своими партнерами несолидно из-за того, что мы не можем выполнить свои обязательства. Я считаю, что производителям надо оказывать очень существенную помощь, поддержку. Это и налоговые поступления, и занятость населения. Во-первых, когда к нам приезжают, мы же курортная страна, правильно? Мы хотим гордиться своей продукцией. Корзина отдыхающих – это местные продукты, наши местные напитки. Хочется предложить что-то качественное, красивое. А для этого, естественно, надо работать и работать. Я надеюсь, что этот диалог у нас состоится, я имею в виду, с руководством страны, они нас поддержат. По мнению члена Общественной палаты и предпринимателя Абисалома Кварчи, чтобы поддержать бизнес, стоит организовать льготное кредитование под 6-8% годовых. Мы своими силами формируем максимум 40% нашего бюджета. Остальное все внешняя помощь. Поэтому мы все смотрим наружу, внутри особо внимания не обращаем. Пока мы это не переломаем, понимаете, мы должны рассчитывать только на себя, на свои возможности. Вы видите, как все стремительно меняется, какие риски нас ждут, что нас дальше ждет, никто не знает. Поэтому нам нужно немножко перестроиться, делать именно на наш потенциал. Вы правильно говорите, у нас потенциал есть, и человеческий потенциал есть, ресурсный потенциал есть. Только его надо направить в правильное русло, правильно подойти. Туризм – главная бюджетообразующая отрасль Абхазии. Обычно первые массовые заезды туристов в республику начинались в мае. Но сейчас из-за коронавируса граница с Россией закрыта. И когда откроется, неизвестно. По прогнозам, ряд европейских стран готовы открыть свои границы для туристов к концу июля, началу августа. Абхазия же напрямую зависит от той логистики, которую выстраивает Россия, отметил президент гильдии ательеров Абхазии
Абхазии Астамур Ахба. Сейчас вы знаете отдельные поручения Путина, чтобы занялись законопроектами, вообще какие-то ресурсы выделили на развитие внутреннего туризма. Но при открытии и возобновлении внутреннего туризма мы также, как бы мы не кричали и как бы мы не пугали свой народ, автоматически мы также должны принять меры для того, чтобы границу открыть и также привлечь тех туристов, которые мы можем привлечь. По нашим прогнозам, если турист один отдыхал 8 дней, то в этом году вы можете и отдыхать и 15-16 дней. Но это не означает, что от этого экономический какой-то взрыв произойдет, но турист приедет к нам очень бедный. Президент Абхазского союза туризма Анна Калягина считает, что нужно уже сейчас быть готовым к тому, что если завтра откроют границу, организовать все необходимые мероприятия по защите от коронавируса как туристов, так и обслуживающего их персонала. В завершении заседания Общественной палаты было принято решение создать специальную комиссию, куда войдут предприниматели и члены палаты, чтобы доносить координированную позицию до руководства страны. Алика Трапш, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение.